Уважаемые наши клиенты и гости, предлагаем вашему вниманию нежный женский браслетик плетения плоский ручеек. По своей форме данное плетение напоминает ручей, так как посредине самого плетения проходит нить, напоминающая вьющийся ручей. Вес данного изделия 2,90 грамма и длина 18 сантиметров. Изделие, выполненное из золота 585 пробы. Данное изделие очень прекрасно смотрится на женской руке. Заказать браслетик вы можете, сделав заявку у нас на сайте. Контактные номера указаны в описании.